Что произойдет, если положить металлическую ложку в микроволновку? Микроволны — это электромагнитные волны, которые заставляют молекулы воды вибрировать и нагреваться. Металл же не содержит воды, но зато отлично проводит электричество. Когда микроволны попадают на металл, они заставляют свободные электроны двигаться по поверхности, создавая мощные электрические токи. Эти токи концентрируются на острых краях и углах металла, где напряжение становится настолько высоким, что воздух вокруг ионизируется. Результат — яркие искры, треск и потенциальный пожар. Именно поэтому металл и микроволновка несовместимы.